Так, сегодня видео у меня для мальчиков, потому что для девочек все видео из Японии. На обзоре мотоцикл BMW. Я про него знаю только минимум информации, что он литровый, что последняя модель вышла в 95 году. И сегодня Паша, мы когда-то в молодости работали, делали тюнинги. Мне устроил экскурсию по UK, той части, которую я вообще не представлял. Ну, прокомментирую вкратце про само путешествие. Оно очень похоже на поездку в Малецком районе в Прибалтике. Или вот этот перевал, ребята, когда Черное море на Адыгею идешь, там где 6 километров в грунтовке, вот все тип-топ, только ям меньше на дорогах. Удивили металлические чугунные сливы на дороге, куда они идут, что это за дренаж, очень любопытно. И домики, ну, наверное, не этих дурных металлических заборов, как в России, но так, в принципе, дерьмецо в коровнике валяется, солома на дорогах, все как везде, все одинаково. Итак, возвращаемся к мотоциклу. Вот мы сегодня с Пашей. Ну, Паш, очень интересно, значит, давай посмотрим. Во-первых, вообще, сколько тут карбюраторов, что? 2 карбюратора. Так, скажи. По одному карбюратору. А вот это, вот что это? А это масло заливать, щуп, масло проверять. Так, Двигатель, коробка, это карбюратор, да. Да. Карбюратор, цилиндр левый, цилиндр правый. А вот подожди, мне очень похоже это на мотоцикл, что-то на Урала, двумотор, да. Нет? Вот это то, с чего Урал был сделан, то есть скопирован. Как всегда, в совке не очень они любили свое производить, любили что-то взять и скопировать. Это было то, с чего они сделали Урал, и еще будет Днепр, да? Ну вот кардан, да, я вижу. Да. То есть это же вечный мотоцикл получается, да, вообще. Да. А вот скажи, пожалуйста, у тебя Brembo тормоза, это оригинал. То есть завод так выпускал, да? Да, и вот новые Уралы, которые сейчас выходят с завода, они до сих пор еще выпускаются. Возобновлено было производство. Да. Они тоже выходят с Brembo тормозами уже. А сзади барабанные, похоже, да? Да, сзади в этой модели барабанные уже. Те, которые новее пошли, там уже поставили. А бак сколько литров? У тебя насколько хватает пробега? 19 литров, по-моему, хватает на 180 миль можно заехать. Ну вообще жестко вот так вот или хватает амортизатора? Он был помягче, когда на нем было навешено кучу всего по оригиналу, по стандарту. Но когда я его облегчил, снял, то немножко жестковато. Но мне такой более спортивный стиль езды нравится. Ну, понятно. Смотри, а это тоже все прибамбасы после эксплуатации закрывать кран, да? Вот это все? Да, да. Встал, закрыл, чтобы ничего не текло. Как бы не текло. Ну я смотрю, хорошо, фильтр у тебя стоит, я не знаю, ну, Сереги на мотоцикле есть или нет. Ну вот, ребята, смотрите, кайф, конечно, прокатились по горам, ревет его мотоцикл, у меня аж это самое, пот во всех местах выступает. Ну, меня, конечно, иногда в городе раздражает, когда спишь рев. Но в Великобритании это все официально, мне очень нравится у него фары. Маленькие вот и сзади вот эти дизайн не мучают, но света хватает и повороты видны. Да, тут ну, сигнализацию поставил вообще замечательно. И самое интересное отличие от Германии, что в Великобритании как-то более легкие такие законы. Я еще сниму видео о езде по UK на мотоциклах. Но вообще замечательный аппарат, замечательная машина. Я в восторге, когда увидел, я не знаю. Это вот, наверное, тот, когда бывает гастрономический экстаз, что-то вкусное съешь. Вот это был визуальный экстаз по мотоциклу. Ну, вот такой обзор. Что-нибудь добавить хочешь про мотоцикл? Чего не упомянули мы? Да, не знаю, вроде все. А вот это, подожди, радиатор, это масляный, да? Это масляный, да. Масляный. Это дополнительно в последних моделях ставится, чтобы уже в городе можно было не переживать за температуру двигателя. Да. Еще в этом мотоцикле увеличенный картер. Ага. Поддон масляный, там стоит проставка и тоже там большее количество масла влазит, но при этом он менее склонен к перегреву. Замечательно. Ну да, он воздушного охлаждения. Ну что, ребят, вот так вот отдыхаем, путешествуем, катаемся. Замечательная окружность, что время обеда. Ждите следующих репортажей.